Йдемо на маяк. Ідемо на маяк. Нас нам дозволили, нас пустили. За бабки? Безполадно, кажуться. Факт. Ось побачимо. Здравствуйте. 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 Здравствуйте, Сергей. Очень хотели вас поснимать, э, расспрашивать у вас. Ну как... что? Поднимитесь. Подняться, да? Да-да. С адреса, который статья. Uh -huh. Вот это интервью. Mm -hmm. Газета. Мы вам тоже пришлем. Если можно еще. Можно вас очень попросить. Да, так, вот, так а что мы там будем? Мы сделаем. <свят> Нам бы хотелось просто <свят> повторить эту же фотографию сегодня. В общем, отсняли мы пана Якова, смотрителя маяка, и я остался под огромным впечатлением. Была такая штука, что у него очень болит нога, и он очень не хотел подниматься на этот маяк. Так как на нем висела петличка, у меня был наушник, и я его все время слышал. Я все время слышал, как ему тяжело подниматься, и это был просто капец. То есть каждая ступенька для него, она просто адски была больно, и он все равно туда поднялся. У меня было ощущение, что он реально туда очень далеко не залазил, потому что когда Богдан его спросил, как вы часто залазите, он сказал, ну как, ну не часто. И на маяке он обмолвился, что вместо него туда лазит какой-то парень, там все поправляет. И когда мы там уже с Димой вышли просто на мостик, а он остался один, реально он стоял, смотрел туда вдаль, и у меня было ощущение, что он прощается с этим маяком. Очень быстро вытер слезу, такой стал, чтобы мы не заметили. И просто стоял, смотрел вдаль. И вот у меня было реально впечатление, что он туда больше, ну, не подымется, и он там просто стоял, прощался. Поэтому я просто снимал его портрет, и у меня было ощущение, что это был самый сильный портрет за всю мою жизнь, реально. Потому что он просто смотрел вдаль, ничего не говорил, минут секунд 30, может быть. И просто у него был такой взгляд, как, ну, он там, не знаю, там 35 лет на этом маяке или 40 работал, и... Это было супер сильно. То есть я до сих пор в шоке. Про него никто не знает, но реально я, наверное, только сейчас начал осознавать, что мы здесь снимаем и насколько сильные могут быть истории эти. Как-то так.